Сегодня у нас экспресс-обзор шарика пылесоса. Вот такой вот шарик, который катается по полу сам в разные стороны и собирает на себя всякие собачьи или кошачьи волосы. И какой-то грязь. Даже прыгать умеет. В общем, шарик с кнопочкой. В середине вот так вот он откручивается. Плотненько так все у нас тут. Откручивается шарик. Тут у нас, так, кулек нам тут не нужен. Вот, тут у нас идет маятник с противовесом. Сюда вставляется одна пальчиковая батарейка. Нажимается кнопочка, и он начинает крутиться и, понятно, кататься в разные стороны. Вот так мы его собираем. Закручиваем. Одеваем его в чехольчик. Обязательно надо запомнить, где кнопочка, чтобы потом ее нажать. Вот кнопочка у нас здесь. Вот так вот у нас получился шарик. Теперь мы его нажимаем на кнопочку, он начинает вот так вот делать. Теперь мы его ставим на пол. И он поехал собирать мусор. Кстати, могут... Ой, вот уехал туда. Как игру. Опять куда-то уехал. Что-то он как-то ездит. Ну, сам где-то ударился, вот, выезжает. В общем, как для кота это будет замечательная игрушка. Он сам катается. Звенит еще немного. Поэтому мало того, что будет собирать мусор, так за ним еще и кот будет бегать и с ним играться. Ну, в общем, вот и весь обзор. Ссылочка на этот товар будет в описании. Можете по ней пойти и купить себе, если такой вам нужен. Все, всем пока.